Друзья, я всех приветствую, Хамди, и я продолжаю делиться историями ингушей. Когда я бываю в гостях у ингушей, ингуши всегда проявляют высшую степень своего гостеприимства. И это называется ингушский чай. И за любым ингушским чаем, как вот, например, у русских это обычно чай, торт, сладкое, а у ингушей всегда на столе мясо. Поэтому я это называю ингушский чай, по-другому не назовешь. Ну и, конечно, ни один ингушский стол не обходится без моего самого любимого в Ингушетии блюда ингушского чапельга. Он делается с творогом, либо с картофелем и с топленым маслом. Красота! В гостях в городе Назрани у замечательной семьи Пошевых у Ахмеда. Ахмед, Хамди. Ахмед Ходжи. Да. Как ваше здоровье? Спасибо, хорошо. Спасибо. Грех жаловаться. Да, спасибо, Сахал, что пригласили меня к себе в гости. И мы с Ахмедом сегодня будем говорить на очень важную тему, потому что 26 апреля 1991 года был принят закон о реабилитации репрессированных народов, о котором я узнал тоже в апреле, но только 2019 года в одном из ваших музеев, опять же, города Назрани, да, на мемориале. И оказывается, я здесь уже многое посмотрел, фотоальбомы, Ахмед поделился историей своей семьи. Вот, например, это ваш... Дядя моего отца. Да, вот дядя отца Ахмеда, посмотрите, какой эрс. В конвое императора Александра II. Да. А второй служил в русской армии, дослужил до полковника и был представлен на звание генерала уже, но кончина помешала ему принять. Ахмед, давайте начнем, так сказать, с вашей истории. Вы уже видели многое в жизни. Чем вы занимались в молодости? Ну, в молодости, как и все мои сверстники, мы любили всегда бегать на речку, так, играли в лапту, играли в футбол. Ну и, конечно, школа. Школа была, конечно, на довольно далеком расстоянии от нас. Мы 4 километра ходили в школу и в дождь, и в слякоть, и в снег. Но все-таки это нам не мешало учиться. И в нашей школе тогда учились не только ингуши, но и были русские. У нас и учителя были. Я еще помню нашу учительницу, которая преподавала нам математику. Это Вера Павловна Иванова. И ее сын с нами учился, кроме того, Шата Захарович Руставели, и другие, и грузины. Потом Ким Давлетович был из Кабардино-Балкарии. Тогда интернационально все было у нас. И никто никого не разделял на хороших, на плохих. Все мы чувствовали, что мы все созданы Богом единым, что у нас одно небо, одна земля. И, конечно, нас учили всегда нравственному, что для нас это святое – уважать гостей, показать лучшую сторону нашего народа, не упрекать кого-то в чем-то, ибо Всевышний, когда Он нас создавал, Он у нас не спрашивал, кем мы хотели появиться на свет. Русским, армянином, евреем, ингушом, чеченцем или другой национальности. И коль Он такими нас создал и вдохнул нам в свою жизнь, значит, мы должны уважать друг друга. И поэтому в детстве мы были как в нашем селе, как единое семя, все. Я даже помню, когда в Назране, я тогда был подростком, и подрались один приезжий русский парень и из Назрани один парень. И тогда уже взрослые парни сказали широкий круг, и пусть дерутся один на один. Кто выиграет, выиграет, кто проиграет, проиграет. И тогда этот парень, который прибыл, я не знаю, то ли с Малгобека, то ли с Концерного, он сказал, я на этот раз проиграл. И потом старшие сказали, проводите его до его села, чтобы никто его больше не тронул. Ну да. Я никогда этот момент не забываю, чтобы кидались один или на одного 10, такого не было. Это даже было для нас воспитанием. Если ты мужчина, ты должен стоять за себя. Выиграл. Если проиграл, признайся, я проиграл. И признай победу за другим. Поэтому детство вот проходило, как и у всех моих, может быть, односельчан. Но все-таки я не могу сказать, что все это было нам преподнесено, на блюдце хорошая жизнь. Было, конечно, тяжеловато. Я помню, как я входил в 10 класс, у меня были кирзовые сапоги, парень я уже, и так называемая фуфайка. Как Маяковский. Да, вот мы ходили в школу, и тем более пешком идти 4 километра туда, и назад было тоже тяжело. А потом, после, когда мы уже окончили школу, когда я уже
начал учиться заочно в техникуме и устроился на работу, мне приходилось 5 километров идти в Назрань на работу пешком в основном и 5 километров идти назад. Мгм. Но это нас устраивало, нам было интересно даже. Ваша- Идти встретить человека, познакомиться, там поздороваться. Если кто-то из пожилых идет по улице, сказать, дайте я вам помогу. Ну и, соответственно, старшие спрашивали, кто вы, чей вы сын. И когда говорили, нет, спасибо. Можно я задам вопрос? Я просто вижу у вас на столе много религиозных книг. Наверное, это Коран у вас, да, лежит? Да, Коран, ну и религиозная литература в основном. Да, так как я не мусульманин, у меня есть к вам вопрос. Я знаю, что вы как-то связаны, да, с религией на высшем Да, да. уровне. Вы Я был скажите. первым муфтием ингушского народа, не республики Ингушетия, а до создания. Да, Тогда да, да. ингушский народ был и чеченский народ совместно. Был заместителем муфтия Чечен-Ингушетии. После того, как уже мы превозгласили свою республику, то есть нам остановили нашу государственность, я был помощником Урсана Аушева по вопросам религии. И когда мы начали уже добиваться справедливости, то восстановить нам нашу государственность, я тогда был членом оргкомитета и Народного совета, и съезд ингушского народа поручил нам возглавить это движение, не ущемляя соседей, добиться восстановления наших истинных прав и территориальной ценности нашего народа. На столе вижу гостевой билет, третья сессия Верховного Совета РСФСР 1991 года. Я так понимаю, это был апрель месяц, 26 апреля, Да-да. вопрос принятия закона о реабилитации репрессированных народов. Этот закон приняли по причине, потому что вас в феврале 1944 года по приказу указа Сталина, да, там и Берия Да-да. нашептывал на ухо Сталину, депортировали. Я не могу сказать, что это была депортация, потому что вы жили в Советском Союзе, вы являлись частью Советского Союза, а не в другой стране. Переселение. Да? Это называется, да, переселение, высылка, либо геноцид ингушского, раз я про вас говорю, народа, потому что очень много людей погибло. Но потом Сталина не стало, власть сменилась, пришел Хрущев, поэтому, например, в Магасе есть улица Никиты Хрущева по понятным причинам, и вам разрешили вернуться. Но когда вы вернулись, я же правильно все рассказывал, вы увидели, что в ваших домах, в том же пригородном районе, который отобрали, живут другие люди, которые не согласились. Если грузины отдали все вместе с сараями, с котом, Да, извинились, уехали. то жители Северной Осетии, да, вот их, так сказать, предки не захотели и до сих пор живут некоторые в этих домах. У вас до сих пор, знаете, маленькая Палестина, сектор Газа здесь, на Кавказе, в виде пригородного района. И после распада Советского Союза Ельцин к вам, как первый, можно сказать, современный президент, приезжал сюда, в Назрани с высоких трибун, правильно говорю? Да-да. Называя вас братьями своими, обещал вам справедливость. Раз тут лежит Коран, как раз-таки, вы мне час назад рассказали, что для вас, как для мусульманина, важна справедливость и говорить правду, истину. И он вам обещал что? Вернуть ваши земли и вообще всем репрессированным народам, восстановить справедливость. Я вам обещаю, и точка. В итоге он уехал потом в Северную Осетию. Я не знаю, что там произошло, все забылось. И вот как раз-таки он вас созвал, да, вы приехали в Москву. И расскажите так вкратце, как все это было, принятие этого закона, кто был там, и дальше мы с вами поговорим, почему он до сих пор не исполнился. Во-первых, этот закон, который сдали все депортированные народы, если так будем говорить, депортированные или высланные народы, все репрессированные народы. Но я могу с уверенностью сказать, что если бы там активное участие ингуши в тот период не принимали, этого закона сегодня не было. Закон века, я хочу подчеркнуть. Да. Почему? Потому что весь оргкомитет, или потом переименованный в Народный совет, тогда находился в Москве. Даже депутаты Государственной Думы не понимали, а что хотят ингуши, что за район, от чего эти споры, почему он оказался на территории, входит в состав Северной Осетии, почему ингуши сегодня претендуют на этот район. Все это же надо с каждым человеком сесть, объяснить. И не только просто объяснять, документально подтверждать, что домовое усиление, этот дом принадлежал мне, хотя и многие об этом знают. И мы в тот период, конечно, выезжали и в пригородный район, встречались с жильцами, даже встречались с руководителем общественных организаций Северной Осетии. И мы говорили, и вы, и мы знаем, кому что принадлежит.
И никому не решить, если мы сами не сможем решить ту проблему, которая стоит между нами. Так исторически сложилось, что и вы, и мы, и дагестанцы, и чеченцы, и балкарцы, карачаевцы, что самой судьбой сегодня предписано, что мы должны жить здесь бок о бок. И у нас очень много родственных связей. Когда, может быть, ингушка выходила замуж, ингушка за осетина, в частности, осетинок очень много в наших домах были, то есть были такие смешанные браки. Да. И кто-то считался племянником осетин, кто-то племянником ингушей. И хотим мы, не хотим, когда люди бок о бок живут, вот эти смешанные браки бывают у нас. И мы говорили, ну, каждый из нас знает, кому что он принадлежит. Если мы говорим, что отдайте нам Алагир или Дигару, допустим, или другой населенный пункт, который исторически принадлежал Северной Осетии, но мы сами сказали своему народу, мы не правы. Ну, да. Это нам не принадлежало. Да. То же самое и вы все это знаете. И чем раньше мы решим этот вопрос, будет лучше для нас. Но однако мы иногда, нам говорили они тоже, а разве вам плохо живется там в Придном районе? Кушать есть, воды всем хватает, работать место есть. Да, были мы заводы, говорили, да. все есть, да. Но мы отделяемся от скота тем, что мы нуждаемся в родине. Да. Не только наесть, напиться, а человек должен иметь родину. Землю под ногами, да. Да, и поэтому мы говорили, давайте решим этот вопрос мирным путем. Угу. И мы всегда призывали ингушей потерпеть чуть-чуть, что мы через наших парламентариев, через наших известных людей будем ставить вопрос перед парламентом Российской Федерации, чтобы приняли этот закон, чтобы восторжествовала справедливость. И шаг за шагом мы к этому шли. Я вот перед принятием данного закона сам почти 2 месяца был в Москве, да и многие члены Народного совета были там. И мне в свою бытность приходилось встречаться и с патриархом Московской России, если я не ошибаюсь, 3-4 раза. Мы встречались с этим себе известным академиком Лихачевым. Я лично возглавлял делегацию и ездил во все среднеазиатские страны, в Азербайджан, потом ездил к Илье II в Грузию, ездил в Ичмадзин к этому, по-моему, настоятелю их католической церкви, Возген II, по-моему, тогда был. И нарочно у них брал я обращение на имя нашего руководителя парламента России и на имени Горбачева документы, чтобы данный закон был принят. И они все говорили, ну как же, это же один из самых из гуманных законов человечества. Даже академик Лихачев сказал, я собственноручно напишу, ибо когда я сидел в тюрьме, мне тогда было где-то 23, сказал, или 26, я самый молодой академик был. Когда у меня забирали даже мой паёк, тогда благодаря вашим юношам, которые сидели тогда в тюрьме, я выжил. И сама судьба мне позволила сегодня не напечатать, а собственноручно написать это обращение. Это обращение есть и в тех книгах, которые выпущены. Ну, и у меня вот копии тех документов, которые я привозил. То есть настрой был такой. Угу. И те люди, которые первым чтением даже не проголосовали закон, ко второму чтению этого закона были уже более подготовлены. Каждый знал, кому что принадлежит и что мы требуем. Единственная зацепка была, всегда они говорили, ну ведь же, а там родились и живут осетины, куда же им деваться? Мы говорили, пусть живут. У нас тоже сегодня около 20 тысяч людей, ингушей, и около 50 тысяч чеченцев живут в Казахстане. Мы наоборот говорим, спасибо вам за то, что вы приютили нас, потеснились уголком, за то, что поделились куском хлеба. И мы никогда не говорили, что Казахстан должен принадлежать нам от того, что там выросло наше 2-3 поколения. Поэтому мы не требуем о вашем выселении, о переселении оттуда осетин. Они, как граждане Российской Федерации, так же, как и мы, имеют право выбора места жительства, свободу передвижения, ну и другие те закрепленные конституции. Да, по Конституции, но все правильно. Мы говорили, к сожалению, мы даже свободно не можем сегодня хоронить на своих родных кладбищах, потому что есть опасность столкновения, есть провокаторы. Мы не хотели бы этого допустить. Поэтому решите законодательно, решите наш вопрос раз и навсегда. И тогда вот из засохов, я лично с ними встречался, но те, кто встречал, говорили, дайте нам 2 года,
одновременно их выселить у нас нет возможности, мы постараемся поэтапно их переселить оттуда. Потому что там и южане, и наши, и другие. Да. Из Южной Осетии, может быть, кое-кого и насильно сюда переселили. Но за один момент, как вас выселяли, решить все это невозможно, будем мы решать. И поэтому, и прислушиваясь их мнению, мы шаг за шагом к этому шли. И, наконец, когда было это заседание, я помню, вот этот билет, это гостевой билет, это каждому нам вручили, без этого туда не пускали. И мы, наша делегация из ингушей, там были и чеченцы, и балкарцы, и представители других репрессивных народов. Мы были там, и они над обсуждение. Обсуждение было по пункту. Кое-что добавляли, кое-что убавляли. Я помню, туда еще добавили и репрессии казачества, добавили туда. И даже, по-моему, отдельные личности, если попали под репрессии, тоже попадают под эту категорию, под реабилитацию. В общем, в конце концов, когда полностью обсуждение закончилось, и когда уже по пунктам голосовали, и когда в целом закон был проголосован, весь зал стал. Весь зал стал. Я помню, 2 человека там остались в зале, которые сидели. Я просто не хочу их называть, но зал весь стоял, кроме 2 людей. Догадываюсь, кто это. И, между прочим, у многих на глазах были слезы. Это, наверное, люди вспоминали про ушедших в тот период своих отцов, дедов, вспоминали своих матерей. Но это ж даже тяжело сегодня вспоминать. Трагедия. Если по пути исследования от холода и голода и болезни людей выбрасывали, умерших в сугробы, сегодня люди, их там потомки не могут сегодня пойти на кладбище. В пригородном районе. Да, не только там. Да и вообще, я говорю, те люди, которые оказались там по пути в сугробах, у них же нет ни надмогильных плит. Нет ничего. Да, ничего при них, они уже все. Никакого следа от них не осталось. И вот поэтому люди, конечно, там же десятки народов были депортированы. И поэтому все, и весь зал, и все депутаты, стоя вот долго стояли, не умолкая, рукоплескали по принятию данного закона. Это мы думали, что этот закон, никто не будет препятствовать этому закону, потому что это такой закон, который действительно нельзя не выполнять этот закон. Да. Это самый гуманный закон человечества. Ну, после этого, там они дописали, значит, что по отдельному народу должно быть отдельное заседание и принимать решения. Ну что ж, 3-4 раза назначали комиссию по определению границ Ингушской республики, все это срывалось. Люди, которые уезжали, чтобы посетить там своих родных и близких, готовились поехать на кладбище или посмотреть, что осталось от дома. Там базорки никогда приезжали, били камнями, арматурами, и иногда возвращались. Кому-то было интересно вот провоцировать все это. Да. То, что не надо было ни нам, может быть, не осетинскому простому народу, который бок с бок нами жили, но те люди, которые приехали извне, они, наверное, сопротивлялись, чтобы любой ценой отстоять за собой то, что... И сорвать исполнение этого закона. Да. Поэтому, если всех перечислять, по-моему, уйдет много времени, но я знаю, что видные наши религиозные общественные деятели, наши офицеры, наши госслужащие, все, независимо, где они бы ни жили, в Казахстане или здесь, все были вовлечены в этот процесс. Восстановление нашей ингушской государственности и восстановление территориальной целостности. И если кто-то нам говорит, что в замену пригородного района, что ингуши получили там нарколинские или каргалинские какие-то районы шелковские, ингуши сегодня ничего не получили от этого. И поэтому мы всегда будем требовать, чтобы историческая справедливость была восстановлена. И не дай Бог, чтобы кто-то из ингушей даже мысленно подумал, чтобы отторгнуть незаконную часть сопредельно наших народов. Потому что наши отцы никогда этим не занимались, но своего мы будем добиваться мирным парламентским путем, чисто как соседи договариваются с соседями, нам надо будет договориться и решить проблему. Почему? Потому что сегодня у нас идет война, мы знаем, на Украине. Сегодня и не время, может быть, поднимать эти вопросы. Но когда-нибудь наши дети все равно вопросы поднимут, и чем раньше мы решим эту проблему, будет лучше. Если говорить об ингушах, у нас почти 47% нашей территории – это пригородный район. Да? И плодородная земля. Там и плодородная наша лучшая земля. В горах живет. Это не то, что если, допустим, Астраханская область потеряла какой-то район, для них это будет незаметным. Потому что а для нас это почти полтерритории. И тем более, когда у нас огромный прирост населения, опережает нашу Первое смертность. место в России с чеченцами. И что ж ожидать?
Если лет 50 тому назад у нас насчитывалось около 100 тысяч, а сегодня 600 тысяч, и через 50 лет, если численность достигнет 3-4 миллиона... Ахмед, я хотел бы добавить, если бы вернули пригородный район, да, законным, дипломатией, многие ингуши, которые проживают сегодня за границей, они вернулись на свои родные земли, а это еще плюс 100-150 тысяч А человек. тем более, я же в Казахстане тоже 15 лет был имамом, там находился, всегда они говорят, любые новости они смотрят, что же скажут о пригородном районе, потому что они выходцы оттуда. Да. Они говорят, нет, если мы приедем в Назрань, мы там осядем, как вы. Да, мы будем возвращаться только в те дома, где жили наши предки. Вот поэтому они там и живут. Более того, для вас это, можно сказать, святая земля. По какой причине? Потому что в том же Ангуште, да, сегодня это Татарское, от которого произошло название Ингуши, лучших у грузин. Да. Дальше там был подписан 255 лет тому назад о добровольном вхождении Ингушетии в состав Российской империи. Соглашение. Вся наша история связана Вся история связана с Ангуштом. И не нужно это отрицать, вам там нужно поставить памятники, нужно развивать. А там вам не дают, извиняюсь, строиться. Я там был, я приехал с камерой, тут же приехала полиция. То есть они не дают даже снимать, рассказывать про это. А по Конституции я имею право, как независимый журналист-блогер, придерживающий законодательной правовой базы Российской Федерации, показывать о жизни в регионах России. Я имею право. Кавказ — это моя страна. Это крепость Российской Федерации. И здесь должен быть мир. Здесь много разных народов. И ингуши живут, соседствуют с братьями-чеченцами, рядом осетины. Нужно налаживать общие, так сказать, находить общие точки соприкосновения, договариваться. Это жизнь. А вот кто-то в политику, кто приходит, одному, вот как Галазову, приспичило ему испортить это исполнение и спровоцировать вас. И вот случился между ингушами и осетинами в 1992 году вот этот осетино-ингушский конфликт, который унес много жизней. Получается, вот из-за прихоти одного человека. Но так ведь не должно быть. Да. Вы мирный народ, вы ни с кем никогда не воевали. У вас башни как называются? Они не боевые, они называются оборонительные башни. Вы оборонялись от кочевников, от пленов. Нас загоняли туда, вы знаете, когда Тимур напал, истребил почти что, и Магаз уничтожил. И ингуши, я вам говорю, как русский человек по своей национальности, остаются по сей день самым преданным народом для России. Они не держат обиду, у них нет ненависти, они просто хотят чего? Правильно, как мы заговорили про Коран, справедливости. Вот есть закон, его нужно исполнить. Настроить этот мир, и слава Богу, ингуши с осетинами будут жить, поживать и в гости друг к другу приезжать. Я уже стихами заговорил. Все очень просто. Вот такие люди, они не кричали, надо с кинжалом на осетин, на танки надо. Вы слышите, что говорит Ахмед? Всегда правосудие. Правосудие и правосудие. Это основа любого народа. И в завершении нашего с вами интересного душевного разговора, Ахмед, скажите вот так вкратце, как вы считаете, все-таки исполнится закон о реабилитации репрессированных народов? Вот честно. Честно, у нас есть такая поговорка: обедневший король начал поднимать свои списки и смотреть на своих должников. Тогда он о них вспомнил. То же самое, если сегодня, может быть, наше руководство Северной Осетии и российское руководство говорит, что старается как-то отложить на завтра вот эти вопросы, все равно завтра придет человек, который будет справедлив, и он скажет, что справедливость должна быть восторжествлена. Вы верите, что? Я верю все равно, что этот закон будет выполнен. Почему? Потому что если мой народ сегодня претендовал на часть Грузии или на часть Дагестана, или на часть той же Северной Осетии, я сказал бы, мы совершаем богопреступление. Это не нам принадлежит. Дай Бог. Да. То, что принадлежит нам, мы будем добиваться справедливости и будем добиваться, чтобы закон был выполнен. А зачем закон? Если законы будут лежать у нас в архивах или где-то в наших сейфах, все равно волнение когда-то начнется. Когда люди уже будут в отчаянии. Люди должны чувствовать, что шаг за шагом вопрос идет к завершению. К сожалению, сегодня вопрос стоит у нас на месте. И, честно говоря, это глава государства Владимир Путин. Я на его имя писал обращение, 2-3 обращения. Я не знаю, может, не доходят, может, отдел писем доходят, и мне отвечают оттуда. Но я более чем уверен, если кое-какие эти обращения люди читали, тем более, когда это пишет бывший глава духовенства, человек, который стоял у истоков создания нашей государственности, что, прочитав, человек будет знать, к чему мы призываем: к кровопролитию, к экстремизму или к справедливому исходу. Справедливому исходу. И поэтому недавно приезжает глава государства наш,
Да, я знаю, что перед ним стоят большие задачи, ему надо решать вопрос там с Украиной, да и внутренних врагов хватает, из внешних хватает, значит, мы знаем, что стараются и внутри подорвать наше государство. Но если подорвут это государство, что я всегда говорил на наших встречах, и все наши встречи, вы хотите однополых браков? Вы хотите, чтобы изменили пол нашим детям? Вы этого хотите, нет, что нам принеси? Нет. Вы хотите, чтобы к нам пришли люди, которые Коран сжигают или топчут под ногами? Нет. Тогда защищайте то, что мы имеем. Если сегодня глава государства нам сказал, молитесь, поститесь, хороните в своих родовых кладбищах, соблюдайте свои родные обычаи и уважайте. И говорите на своем родном языке, кому надо, переведут. Но чего нам сегодня надо? Если кто-то говорит, а раньше было так, то, что было, оставьте. То, что сегодня есть. Но когда глава государства приехал сюда последний раз, он побывал в Кабардино-Балкарии, потом приехал в Северную Осетию, посетил там вот этот памятник матерям, памятник павшим там этим спецорганам, а потом приезжать в нашу республику, уезжать в Чечню, конечно, бывает неприятно. Почему мог бы тоже остановиться вот, да, здесь, где стоит памятник репрессированным, возложить цветок, уехать, нам было бы легче говорить с простыми людьми. Согласен с вами. Ну, дай Бог, чтобы все без кровопролития, справедливо вопросы решили. И дай Бог. По справедливости. Да. И в завершение этого выпуска хочу сказать, что свое не отдавай, чужого не бери. Не бери. Друзья, я был в гостях у Ахмеда Пошева, у его замечательной гостеприимной семьи, но меня по-прежнему зовут Артем. Я с вами не прощаюсь, увидимся в следующем выпуске. Самое главное, берегите себя в эти нелегкие времена. Увидимся.